Як вважаєте, з якою проблемою жінки найчастіше ходять до косметологів? Це дуже суха шкіра, і спричинити такий її стан може багато факторів: від куріння до неправильного харчування. Як же боротися з сухістю шкіри та чого взагалі не можна робити, якщо і у вас така проблема? Про це у рубриці рецепти краси. у сюшкиры на весне сне и женки и человики. Причем у часу не допомагают ни кремы, ни маски, ни будь-які другие засобы. Что ж мы не так? Первая ошибка перенасыщение кожи. Если вы купили специальную увлажняющую маску, например, с маслами и наносите ее не один раз в неделю, как положено, а через день, через два, вы получаете еще более сухую кожу. Потому что вместо увлажнения вы получаете обезвоживание. Вторая ошибка неправильно подобранные уходовые средства. Если у вас жирная кожа ни в коем случае не умывайтесь мылом, а подбирайте специальные гели и мусы, в состав которых входит ментол и триклозан. В состав средств для умывания для сухой кожи входят питательные масла и глицерин. Третья ошибка. Нанесение крема всякий раз, когда вы ощущаете дискомфорт. Где бы вы ни были, прежде чем нанести крем, обязательно умойтесь и снимите макияж. И только на очищенную кожу нанесите крем. Устраняйте ошибки и ухаживайте за собой дополнительно. Тем более, что ухаживать можно и дома. Рубрику представляет ювелирный завод Золотый Вик, а мы продолжим далее. Рекомендую маску, которую можно сделать из продуктов, которые есть у каждой хозяйки дома. Для этого вам понадобится желток одного яйца, одна чайная ложка меда и одна чайная ложка растительного или оливкового масла. Все смешать до однородной массы и нанести на лицо на 15 минут. Затем смыть теплой водой. Если вы обладательница жирной кожи, то к меду можно добавить одно взбитое яйцо и щепотку растертого творога. Уверена, что вы останетесь довольны результатом. А зараз узнаем, как насыщать шкиру зерты. Секрет хорошей кожи прост. Правильное питание. Это овощи на пару, это фрукты круглый год, обязательно рыба, никакой выпечки, а главное, никаких поздних ужинов. Кстати, такой рацион поможет не только коже, но и фигуре. Тож хай яка буде ваша проблема, знайте, що із нею можна впоратися, якщо працювати і пам'ятати, що саме ви найкрасивіша.